Здравствуйте, дорогие друзья, на канале Двойная Порция. Сегодня мы с вами проведем тест-обзор популярных средств для мытья посуды, а также одного профессионального премиум средства для мытья посуды, кстати сказать, российской разработки. Сделано в России. Не будем долго ждать и приступим. Все средства мы заказывали в интернет-магазине Яндекс.Маркет. Ссылочки на них оставлю в описании. Фруктовая кислота. Против жира для мытья посуды. Такого в магазинах я еще не видел. Сорти купи в один клик. Вот такое вот средство. Нежность рук с бальзамом и витамином Е. Следующее средство Джинда. Произведено в России. Хотя и по-русски здесь мало чего написано. И наклеена даже этикетка с переводом на русский. Но на ней указано, что произведено в Москве. Здесь у нас целый литр. Вот такое вот хорошее, интересное средство. И последнее. Премиум Хаус. Дашвашен гель. Не знаю, как это читается правильно. Гель для мытья посуды. 500 мл. Премиум версия. Давайте его и вскроем. Средство достаточно густое, посмотрите. Единственный минус заказа с интернет-магазинов, что частенько упаковка мыльная. То есть немножко оно где-то прижимается, придавливается и разливается. Вот такой вот интересный гель. Давайте его нальем в мензурку. Все хорошо подается. Гель слегка бирюзового такого зеленого цвета. По запаху почти что нейтральный, пахнет какой-то свежестью, непонятно чем, даже не скажу. Практически запаха не имеет. Следующее средство это Джинда. Якобы позиционирует себя как японское средство. Здесь уже все посерьезней. Ну-ка. Средство абсолютно прозрачное. Имеет выраженный цветочный аромат. Хотя написано, что алоэ вера. Япония. Традиционно в Японии. Следующее средство это Сорти. Здесь уже у нас нету никакой нажимательной этой кнопки. То есть мы его вскрываем и просто наливаем. Сорти просто кислотно-зеленого цвета. Ну, сколько я себя помню, Сорти всегда, по-моему, было такого вот кислотно-зеленого цвета. Пахнет, как обычное Сорти, ничего нового. И последнее, АОС, фруктовая кислота. Скрываем. Кстати, ни одна бутылка больше не протекла, кроме премиум вот этой. Все, здесь также у нас прозрачный АОС полностью. А как вы знаете, АОС тоже всегда был зеленый. Но зеленый цвет для средств для мытья посуды, по-моему, не самое лучшее решение. Потому что мы все-таки моем посуду. А вот этот вот кислотный такой, какой-то ядовитый, ядерный цвет не совсем подходит для этого. По-моему, лучше всего использовать вот такой вот бесцветный и практически не имеющий запаха цвет. АОС, кстати, тоже ничем не пахнет. И давайте сделаем самый первый тест, который показывает, как влияет на жир данное средство. Они же все сделаны для удаления нагара, жира и загрязнений. А в роли жира мы будем использовать обычное растительное масло. Все, капаем небольшую капельку, вот так вот. И первое средство, которое мы будем тестировать, это премиум хаус. Вот так вот 2 капельки средства капаем. И что должно произойти? Средство должно полностью, так сказать, эмульгироваться с маслом. Все, перемешиваем. Оно должно побелеть. Мы вот это уже и с вами видим. Все, премиум хаус в принципе полностью справилась с мылом. Тем самым жир у нас был подавлен, так сказать. Посмотрите, все. Получилась вот такая вот склизкая густая масса белая. Включаем холодную воду и посмотрите, как это работает. Все, и ложка абсолютно чистая. Следующее средство у нас будет Джинда. Также нальем сюда парочку. Ну, здесь у Джинда слишком большой распылитель, так что добавляем всего одно нажатие. И смотрим, что у нас получается. Насколько быстро Джинда будет справляться. Посмотрите. Все так же, в принципе, быстро происходит. Не успеваем мы перемешать наше мыло с маслом. Сразу происходит реакция. Все становится белым. Кстати, Джинда по виду большую эмульсию создала. Она более густое, более белое. Вот посмотрите. Более такое пенное. И такое ощущение, что Джинда даже справилась чуть-чуть получше. Посмотрите, а Джинда смывается гораздо дольше, чем премиум хаус. Джинда, кстати сказать, хоть и сделала эмульсию чуть более белую, чуть более густую,
Но смылось с ложки гораздо хуже, что очень плохо. Потому что поверхностно-активные вещества, соответственно, прилипли к нашей посуде и смываться с нее совершенно не хотели. Посмотрите, как долго вступает в реакцию сорти. То есть вот мешаем, мешаем, мешаем. Масло, вот оно, по всей ложке еще до сих пор. Очень долго сорти растворяется. Эмульгирует, так сказать, с маслом. Посмотрите, как это все долго происходит. По сравнению с Джиндо и профессиональным премиум средством для мытья посуды. Посмотрите, даже после смыва масло на ложке осталось. То есть вот это вот все, еще все жирное. И сорти, в принципе, совершенно не справилась с данным тестом. Из всего увиденного мы с вами понимаем, что сорти бальзам с витамином Е, в принципе, совершенно точно плохо справляется с мытьем посуды. И последнее средство, это АОС. Также добавляем чуть-чуть масла. Даже вот в АОС я добавил больше масла, чем в сорти. В сорти вообще капельку добавил. Все, АОС добавляем и перемешиваем. Создал эмульсию, но тем не менее масло по краям осталось. Посмотрите, какая густая эмульсия от АОСа получилась. Все идеально. Посмотрите. Также после первого смыва остались незначительные следы мыла и эмульсии. То есть, посмотрите, с первого раза не смылось наше средство с нашей, так сказать, ложки. Что мы можем сказать? Джиндо и Dash Washing гель, как более дорогие средства, более лучше, более быстро смываются с посуды, нежели сорти и АОС. Сорти совершенно не рекомендую вообще к покупке. АОС еще куда ни шло, но тем не менее тоже плохо смывается. То есть для себя бы я выбрал на основе первого теста Джиндо либо Dash Washing гель. Следующий тест, который мы с вами проведем, это насколько средства густые. Но на данный момент, на данном этапе, это раньше в рекламе говорили, какое густое средство и отмывает оно в 10 тысяч раз тарелок больше. Сейчас это не работает. Сейчас средство может быть и жидкое, и хорошее. Но тем не менее, давайте сделаем тест на текучесть. 1 мл Dash Washing геля и пробуем. Следующий это Джиндо. Также миллилитр. Следующий это сорти. Монтировать данный эпизод не буду, чтобы было видно, как быстро какое средство течет. И последнее это АОС. Все, смотрим. Сорти и АОС, кстати говоря, смотрите, идут вровень. Они прям и смываются одинаково, и по густоте они, в принципе, одинаковые. Так же, как и Джиндо и Dash Washing гель. Посмотрите, как они разнятся просто. Разнятся, и с другой стороны они одинаковые. То есть, вообще, очень и очень интересный обзор. Давайте чуть-чуть увеличим угол. И совершенно видно и понятно, что густота первых двух претендентов, которые более, так сказать, премиальные, более дорогие, они и более жидкие, чем... Но еще раз повторюсь, по моему мнению, нам просто впаривали рекламу, когда говорили о том, что чем гуще средство, тем дольше оно смывается. По-моему, все это фигня. Сейчас может водичка пениться так, что никакое густющее средство даже, не знаю, консистенции как мед не справится с его пеной. То есть сейчас химия дошла до таких пределов, до таких возможностей, что возможно в принципе все. Давайте проведем следующий тест. Добавляем 1 мл средства сюда. 1 мл средства АОС. Все везде ровно по миллилитру. Джиндо. Посмотрите, насколько жиже средство. Оно прям сразу впитывается, так сказать, в губку. И премиум хаус. Первый у нас идет АОС.
Намыливаем губку. Посмотрите, сколько пены. Пена достаточно густая. Пена достаточно густая. Все, вот так вот смываем. И оставляем губку вот в таком состоянии. Следующее средство сорти. Пена выделяется гораздо меньше. И посмотрите, оно просто въелось в середину губки. И вот зеленым пятном так там и остается. Добавим еще чуть воды. Посмотрите, пена, хоть и ее много, но она не плотная. Следующее средство это Джинда. Посмотрите. Добавили чуть-чуть воды. Смотрите, пена густая. То есть она не стекает с руки. Ее можно вот так вот только сбить. Очень густая, мелко такая дисперсная, мелко пузыристая пена. Очень и очень нравится мне. И последнее средство это премиум хаус. Давайте добавим сюда воды. С руки не сползает, пена густая и средство абсолютно ничем не пахнет. А все ссылочки на данное средство я оставлю в описании. Джинда в нашем случае победил. Для себя я выбираю данную продукцию, так как мы ее тестировали уже не раз. Мы тестировали и отбеливатели, и стиральные порошки. И в данном случае добрались уже до жидкого мыла. И в очередной раз это средство показало себя с лучшей стороны. Так же, как и премиум хаус. Хоть он и дорогой, но моет он достаточно хорошо. Смывается водой очень и очень хорошо, так же, как и Джинда. Соответственно, в наш с вами организм ничего не попадает. Данным средством тоже есть место на рынке, но смысл переплачивать. Именно переплачивать за сорти, хоть она и стоит дешевле, но моет она и использовать вы ее будете гораздо в больших объемах и гораздо чаще. Вот такой вот интересный тест-обзор у нас сегодня получился. Победители у нас сегодня премиум хаус из Джинда. AOS на втором месте. Сорти, в принципе, можно сказать, выбывает из нашего рейтинга. Все ссылочки на средства оставляю в описании и закрепленном комментарии. Подписывайся на канал, ставь лайки, пиши комментарии. И увидимся уже в следующем видео, где мы протестируем еще что-нибудь интересное, что сэкономит твой бюджет. Пока!